Вот и закончились 3 дня работы над L9. Собрали полностью. Заклеили весь автомобиль в полиуретан. Заклеили лобовое стекло в бронепленку. Также затонировали ватермальную пленку изнутри. Провели антихром полностью всех молдингов, всех накладок. Здесь. Теперь автомобиль выглядит намного интереснее. Сняли все возможные шильдики, которые присутствуют на автомобиле. Выглядит пушка. Сейчас автомобиль подготовится к выдаче и доделаются некоторые моменты.